Встреча с осликом в осеннем парке, да, Коля? Вот. Твой старый друг, да, на котором ты ездил, да? И песенку пел. Большой секрет для маленькой такой компании. Для маленькой такой компании. Огромный такой секрет. Вот. Сова, Винни-Пух, Пятачок. Хочешь залезть опять? Опять ты хочешь залезть, да? Да ладно, обойдемся сейчас. Вот Пятачок. Пятачок, да. Пятачок шарик. Шарик дарил ослику. Винни-Пух. Шарики он давал. Винни-Пух. Винни-Пух. Который пел. Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Сова. А сова сделала хвостик. Из хвостика ослика сделала себе для звоночка веревочку. Поставила. Да. И он висел там у нее над домом. А Винни-Пух увидал, что это на хвостик похоже. Говорит, откуда ты его взяла? Нашла, говорит. И, в общем, они поняли, что это хвостик от ослика. У ослика, который был. И они ему отдали обратно, да? Сова. Снять шапочку. Жарко тебе, да? Ну что, все, со всеми поздоровался. Пойдем дальше. А? Пошли дальше. Пошли, там еще много интересного, а уже темно. Все, скажи пока-пока, Пятачок. Пока-пока. Это у него нос такой, видишь? Пятачок приплюснутый, да. Понравился тебе носик. Пятачок называется у него. И ушки. Одно ушко загнутое у него. Он согнул его. Да, и глазки. Да. И хвостик там, в принципе, должен быть. Но что-то я не вижу. Нет, не вижу. Или вот ломали там тоже, как у ослика. Ну все, пойдем, Коль, пойдем. Глазки, глаза. Ой. Пошли. Вот видишь, везде листики, уже осень. Уже ноябрь, Колечка. Ноябрь. 8 ноября сегодня. Ой, ослик какой. Ну потом как-нибудь покатаешься еще. Еще много интересного просто здесь. Пошли. Пока-пока, говори. Пока-пока. Не хочет. О, пока.